пастырь нас учит на тему, что нам нужно гореть. Нам нужно духом пламенить, Господу служить. И сейчас мы с вами проходим через такое достаточно сложное время. И иногда где-то в каких-то моментах мы так подугасли, подрастроились, подопечалились. Но это не наш с вами путь. Самое главное, что мы с вами огонь сохранили. И теперь мы учимся, что же нам нужно делать, когда такое вдруг произошло, такое иногда вдруг, к сожалению, происходит. Что нам нужно делать для того, чтобы снова загореться для Господа? И первое, о чем говорила и учила нас пастырь, это о том, что необходимо сдуть пепел. Помните? Да. Необходимо сдуть пепел. Кто что запомнил? Это что значит конкретно? Что нужно делать? Оставить старое. Угу. Старое оставить позади, поработать с Богом и попрощаться с теми вещами, которые нам уже не нужны, которые, может быть, даже были хорошими в прошлой нашей жизни, приносили нам хороший результат. Но если сейчас они уже не нужны, если сейчас уже другое время, то это нужно оставить. Ну и также разные нехорошие вещи, правда же? У нас тут и страхи, и бабахи, и всякое такое другое прочее. С этим тоже нужно работать, разбираться и оставлять это позади и идти вперед. Потом нас учила пастырь о том, что мы сами иногда, когда мы уже находимся в таком состоянии, то у нас самих нет ресурса для того, чтобы этот огонь снова загорелся. Нам нужен кто-то для того, чтобы от него зажечь этот огонь. Помним этот момент, да? Следующий момент какой? Когда мы от кого-то загорелись, дальше что мы делаем? Насыпать дрова сами. Нам нужны дрова для того, чтобы подкладывать в этот костер, для того, чтобы он горел долго, ярко и так, как необходимо в каждом конкретном случае. И что является этими дровами? Служения разные. А пастырь чему учила? Пастырь учила, что первое, чему она нас учила в прошлый раз, это было покаяние. И я не знаю, как для вас, но для меня как-то это было, не то чтобы я этого не знала, но как-то это было по-новому. Да? Вот. Итак, покаяние. Первое, что нам нужно сделать, покаяться. И какой плод от покаяния мы должны получить? Радость. Это тоже как-то необычно. Да? Раньше мы так как-то не думали. Хотя понятно, если ты покаялся, если ты повернулся, если ты раньше там шел куда-то от Бога, да, потом повернулся к Богу, то, конечно, естественная реакция — это радость. Хорошо, вы молодцы, вы проповеди слушаете внимательно, кто-то даже конспектирует, и помните, о чем мы говорим. И сегодня мы будем говорить о следующей категории дров, и пастор делал этот анонс. Да, мы будем говорить об иных языках. Итак, если первая категория дров — это покаяние, то вторая категория дров, которые нам нужно подкладывать в наш костер, это иные языки. И мы с вами не так давно тоже говорили о том, что иные языки, что это такое, с чем это связано, когда это первый раз произошло. И давайте вам коротенько об этом напомню. Деяния 2 глава, 1-4 стих. Откуда все началось? При наступлении Дня Пятидесятницы все они были единодушно вместе. И внезапно сделался шум с неба, как бы от несущегося сильного ветра, и наполнился весь дом, где они находились. Произошло крещение Духом Святым. И явились им разделяющиеся языки, как бы огненные, и почили по одному на каждом из них. И что произошло дальше? Нам написано, что исполнились все Духа Святого и начали говорить на иных языках, как Дух давал им провещевать. Итак, иные языки — это является первоначальным знамением крещения Духом Святым. Каждый из нас, принимая духовное крещение, принял и способность говорить на иных языках. И смотрите, в Иоанна 4:24 написано, что Бог есть Дух. И когда мы с вами принимаем нашего Господа Иисуса Христа и рождаемся свыше, и входим в Божью семью, то мы, возрождаемся, наш дух возрождается. Но мы все равно остаемся людьми, которые прожили здесь на земле какое-то количество времени, и мы с земной точки зрения все знаем, все понимаем, все умеем, но с духовной точки зрения, мы вообще младенцы. Много умеет младенец, когда он родится. Кое-что умеет, кое-что у него на уровне инстинкта, но всему остальному его нужно научить. Так вот, Бог по своей великой милости дает нам вот эту способность говорить на иных языках для того, чтобы мы имели общение с Ним. Бог
Он Дух. И для того, чтобы мы на духовном общении, на духовном уровне каким-то образом общались с Богом, нам нужно что-то. Мы своими устами, конечно, что можем помолить, мы помолим. Там, как мы сообразили, там, мы что-то как-то выразим свои мысли. Но опять же, мы пришли просто обыкновенными мирскими земными людьми к Богу. И как нам установить вот эту вот связь? И вот эта вот связь, вот этот язык, на котором мы можем разговаривать с Богом, и Бог будет понимать то, что мы говорим, это иные языки. Поэтому это тот сверхъестественный дар, который дается нам по великой благодати, и которым мы с вами должны пользоваться, и пользоваться много, пользоваться обильно. И у нас с вами не стоит такой вопрос, но если мы вдруг будем общаться с какими-то другими верующими других деноминаций, и будет стоять вопрос, нужно ли говорить на языках или не нужно, нужны ли иные языки, или они были только для Первоапостольской церкви, то это вообще некорректный вопрос. Нужно или не нужно? Это великая привилегия, которую дал нам Господь. И за нами, конечно, с вами выбор. Мы можем пользоваться этой привилегией, мы можем не пользоваться, можем проигнорировать. Точно так же, как и весь остальной пакет спасения. Например, мы принимаем спасение, в спасение входит и освобождение, исцеление, и другие вещи. Мы можем оставаться больными? Мы можем не оставаться. Точно так же с говорением на иных языках. Можешь говорить, можешь не говорить, это твое личное дело. Но проигнорировать такую великую возможность, которую тебе дает Господь. Итак, первая причина, почему нам с вами нужны языки здесь на земле и почему мы это практикуем, это, во-первых, первоначальное знамение, что мы получили крещение Духом Святым. Во-вторых, если мы там в том же месте Писания с вами побудем во второй книге Деяний, то когда они после крещения Духом Святым вышли в Иерусалим и начали говорить на иных языках уже на публику, то что произошло? Почему они покаялись? Потому что на них сошел Дух Святой, и там есть такой момент, что иные языки могут быть свидетельством для неверующих. То есть люди, которые находились там, в Иерусалиме, это были набожные люди, которые пришли на поклонение к Богу, они слышали многих говорящих, не только Петра, но еще с ним были ученики, многих говорящих на своем родном наречии. И это родное наречие, оно говорило им о чем? Оно говорило им Евангелие, оно говорило им об Иисусе Христе. И для них это было знамением. Как эти люди, которые не знали их языка, их наречия, могли говорить и прославлять Бога на том языке, который был для них понятен. Существуют ли иные языки вот именно в таком значении, в таком применении сейчас, как вы думаете? Или это было только... Вечные, однаковые такие, да? Да. То есть это существовало тогда, это может существовать и сейчас. И когда мы с вами говорим о языках, то есть некоторые противоречия. И перед тем, как я приду к этому, давайте прочитаем первую главу Коринфянам, первое послание Коринфянам, 14 глава. Апостол Павел, первое послание Коринфянам написано апостолом Павлом. Кому оно написано? Коринфяне — это кто? Это всем жителям Коринфа? Нет, это написано Коринфской церкви. Читаем. «Достигайте любви, ревнуйте о дарах духовных, особенно же о том, что вы пророчествовали. Ибо кто говорит на незнакомом или на ином языке, тот говорит не людям, а Богу, потому что никто не понимает его. Он тайно говорит духом. А кто пророчествует, тот говорит людям в назидание, увещание и утешение. Кто говорит на незнакомом языке, тот назидает себя, а кто пророчествует, тот назидает церковь». Несколькими стихами позже тот же самый апостол Павел в 18 стихе пишет: «Благодарю Бога моего, я более всех вас говорю языками». И здесь наступает некое противоречие, правда же? С одной стороны, он говорит о том, что то есть у них там в этой Коринфской церкви, оказывается, был перекос. Они настолько увлеклись иными языками, что они могли прийти на служение, собраться на служение и все служение проводить на иных языках. Представьте. Вот. И потом все, разошлись. И Павел, узнав об этом,
Он им пишет о том, что, ну, ребята, иные языки, это, конечно, классно. Я больше всех вас молюсь на иных языках. Но когда иные языки происходят на служении и в собрании, то должен быть здравый баланс. И он потом объясняет, да, о том, что языки — это классно, это здорово, но если вы собрались на служение, то да, молитва на языках имеет место быть, но если кто-то говорит какое-то высказывание на языках, то должен быть кто-то, кто истолкует это высказывание. А если такого человека нет, то на собрании лучше помолчать, а лучше пророчествовать, для того, чтобы назидание получил каждый, а не только ты. То есть, с одной стороны, здесь есть некое противоречие, но с другой стороны, Павел наводит божественный порядок внутри церкви и говорит, что важно и то, и другое. Итак, мы с вами можем сделать вывод о том, что иные языки как бы подразделяются на несколько видов. О первом виде мы уже с вами поговорили. Это иной язык как знамение для неверующих. Да? Также могут быть иные языки как дар служения, когда человек в служении или на молитвенном служении, или на центральном служении, как у нас, говорит послание на ином языке. То есть Дух Святой через него говорит послание на ином языке. Но тогда в церкви или на служении, или на собрании верующих должен быть человек, у которого дары истолкования иных языков, для того, чтобы он объяснил церкви, что Господь говорит сейчас, в этот момент. Итак, если есть дар иных языков в какой-то церкви, например, в церкви дар жизни, если у кого-то есть служебный дар или дар для служения иных языков, то обязательно должен быть человек, который будет истолковывать этот дар для того, чтобы церковь получала назидание. Но когда Павел говорит, что он больше всех, если мы говорим с вами о Коринфской церкви, в которой был перекос и в которой очень много говорили на языках. А Павел, наводя свой порядок, в 18 стихе говорит: «Я больше всех вас говорю на языках». То мы можем сделать вывод, когда Павел говорит больше всех на языках. Когда он это делает? Если это нельзя делать в очень большом количестве в церкви, только в установленном порядке при наличии истолкователя, то когда он говорит на языках, он говорит когда находится сам, наедине с Богом. И я слушала одного проповедника, исследователя Библии, он говорит, что представьте, Павел около 6 лет провел в тюрьме, заключение. Около 6 лет. Это вообще огромный срок. Да? И в течение всего этого времени что он делал в этой тюрьме? Писал письма. Это человек, который написал большую часть Нового Завета. Это человек, который получил огромное количество откровений от Бога. Многими этими откровениями, и мы тоже получаем через них откровения и вдохновляемся в своей жизни. И вот мы себе представляем, он 6 лет сидит в тюрьме. Ну, не подряд 6 лет, если все это просуммировать, да? Он 6 лет сидит в тюрьме. И что там делать в этой тюрьме? Молиться на языках. Потому что если ты будешь молиться на родном языке, попросишь ты там раз, два, три, 5, 8, все, закончилось. А молиться на языках можно бесконечно долго, и в это время получать назидание, утешение, все то, в чем ты нуждаешься. И мы с вами помним о том, что молитва на языках — это та сверхъестественная божественная связь с Богом, это тот сверхъестественный божественный язык, на котором мы говорим и на котором мы общаемся с Богом. Бог, конечно, Он понимает нас, когда мы по-русски говорим, Бог в курсе, да? Или там по-украински. Но тот сверхъестественный божественный язык, на котором мы вполне возможно будем говорить, когда придем на небеса, он начинается уже здесь, на земле. Следующая причина. Причина номер 2, и она из этого же местописания вытекает, 1 Коринфянам 14 глава 1-4 стих. Здесь написано, что когда мы говорим на иных языках, то мы назидаем себя. Назидаем себя. И если смотреть перевод этого слова, то там несколько значений. Строить, созидать, назидать. И одно из значений — расширять свои просторы или свои пределы. Это относится к строительству, к архитектуре. То есть если есть какое-то помещение или какое-то здание, то вот именно с целью его расширить, сделать его большей площадью, применялось это слово. Поэтому, когда мы молимся на иных языках, то мы созидаем себя, строим себя, расширяем себя.
Еще очень хороший пример, все мы сейчас, у нас такое время, когда у нас у всех телефоны, у нас у всех ноутбуки, у нас у всех там планшеты и так далее. И раньше как бы не особо придавал этому значение, хотя тоже придавалось, да? Все там стремились купить телефон новой модели. Почему? Потому что у него больше емкость батареи, да? И на дольше хватает, и не нужно его так часто заряжать. А сейчас, когда у нас перепады с электричеством, то это вообще актуально. Когда мы покупаем там пауэрбанк или там говорим о генераторах, то мы все очень сильно заинтересованы, да, какая емкость этого, какая емкость этой батареи. Так вот, если мы молимся на иных языках, то мы не только подзаряжаем свою духовную батарейку, но мы еще каким-то сверхъестественным образом, но это не мы, это Дух Святой через нас делает, Он расширяет емкость нашей батарейки, емкость нашего аккумулятора. Аминь. Аминь. Так, следующее. Следующая причина, третья у нас уже. Языки напоминают нам о присутствии внутри нас Духа Святого. Смотрим место Писания, Евангелие от Иоанна, 14 глава, 16-17 стих, и это прямая речь Иисуса. «И я умолю Отца, и даст вам другого утешителя или утешителя, да пребудет с вами вовек, Духа истины, которого мир не может принять, потому что не видел Его и не знает Его, а вы знаете Его, ибо Он с вами пребывает и в вас будет». И когда ученики были здесь на земле, были в присутствии Иисуса, да, то для них было, мы думаем, как классно, да, вот ученикам, вот они были с Иисусом, они были вместе, они видели Его лицо к лицу, они слышали Его прямую речь, вот просто как мы встретились там с кем-то, с Оксаной я встретилась, и мы с ней поговорили. Так у учеников была возможность встретиться с Иисусом и поговорить, и задать вопросы, там, и получить ответы и так далее. Иисус, видя и понимая это, говорит: вы не переживайте, я вас не брошу, я ухожу к Отцу, но я умолю Отца, и Он пошлет другого утешителя. Этот утешитель является Дух Святой. И Дух Святой, Он с нами, Он внутри нас, и Он никогда, слава Богу, нас не покинет. Аминь. И бывают разные моменты, особенно в начале нашего уверования, может быть, у кого-то и даже не в начале уверования. Вот я знаю, что пастырь приводит такой пример, да? Вот я спасена, я верующая, слава Богу, аллилуйя, великая радость. Но проходит какое-то время, и приходится домой, и начинают тебе бросать мысли. Да? Да, это ты придумал. Да, никакого Бога нет. Да, подумаешь, ты получила крещение Духом Святым со знамением говорения на иных языках. Да, это ты сама придумала, и ничего такого нет. Бывало у нас такое? И какие-то другие мысли. Бог, конечно, есть, но Он далеко, и Ему до тебя нет дела. У каждого человека могут быть разные мысли. Так вот, когда такие мысли приходят, то все, что нужно начать делать, это просто молиться на языках. Слава Богу, что для этого не нужно какое-то там сверхъестественное, что-то должно такое сверхъестественное произойти. Вот, например, пророческое слово. Тут вот по-другому. Если Бог тебе не дает пророческое слово именно в этот момент, то как ты его слышишь? Получается никак, да, нужно молиться, настроиться, там, у каждого по-разному. Но с языками оно работает по-другому. Правда же? В любой момент ты проснулся ночью, и тебе нужно молиться на языках. Ты же можешь сразу включить и молиться на языках. Почему? Потому что Дух Святой находится внутри нас. И Он никогда нас не покидает, и Он не берет отпуск, и Он не спит, даже когда наше физическое тело спит. И когда мы молимся на языках, то мы, конечно, молодцы. Мы открываем рот, и мы проговариваем те звуки и те слова, которые Дух Святой нам дает провещевать. Но это Дух Святой внутри нашего Духа молится через нас. Поэтому в любой момент, когда мы только сообразили, мы можем начать молиться на языках, и это поможет нам вспомнить о том, что Бог, Он не где-то там далеко, конечно, Бог Отец, Он где-то там далеко, на престоле, да? Иисус одесную Его, но Дух Святой, Он не где-то там далеко, Он тут рядом, Он со мной, Он во мне, и Он никуда не делся. Аминь. И у нас с вами бывают разные эмоциональные состояния, у нас с вами бывают разный темперамент, кто-то более спокойный, кто-то менее спокойный. И иногда с нами происходят такие вещи, о которых потом не очень приятно вспоминать. Бывает так? И мы всегда приводим
пример, когда с новообращенными работаем, приводим такой пример. Вот представь, вот ты сейчас наорал на жену, да, или ты сейчас там нахамил продавщице в магазине. А вот если бы с тобой рядом стоял Иисус, ты бы это сделал? Ну, наверное, нет. Ну, наверное, бы постеснялся. Так вот, Иисус рядом с тобой, конечно, сейчас не стоит, но Дух Святой, которого Иисус послал, Он сейчас находится внутри тебя. И когда мы будем себе об этом напоминать, и тем более, когда мы будем практиковать регулярно молитву на языках, то это поможет нам справиться с некоторыми ситуациями. Аминь. Поэтому давайте не будем забывать о том, что говорение на иных языках помогает помнить нам о том, что присутствие Бога, Духом Святым, внутри нас всегда. Аминь. 4-я причина. Языки помогают нам молиться по воле Божьей. И об этом мы с вами много говорили, особенно когда говорим о молитве. Да? Человек, он склонен к тому, чтобы быть эгоистом. Пока Божья любовь в нас еще не заполнила все кусочки нашего естества, да, то иногда бывает такое, что мы склоняемся в эгоизм. Мы думаем только о себе, мы молимся только о себе. И всегда тут проповедующий приводит в пример молитву старого фермера, да, который молился. Дима, как молился старый фермер? Боже, благослови меня, мою семью И больше никого. и больше никого. Именно так он молился. Так вот, нам с вами нельзя туда скатываться, да, в это состояние. Нам с вами нужно стараться, чтобы наши молитвы были не эгоистичными, а были именно теми, которые Господь хочет, чтобы мы возносили в данное время и в данной ситуации. Поэтому, когда мы не знаем, там, за что нам молиться, давайте Писание прочитаем. Римлянам 8, 26, 27. Также и Дух подкрепляет нас в немощах наших. Ибо мы не знаем, о чем молиться, как должно. Но сам Дух Святой ходатайствует за нас воздыханиями неизреченными. Испытующий же сердца знает, какая мысль у Духа, потому что Он ходатайствует за святых по воле Божьей. Иногда мы, находясь в какой-то ситуации, мы понимаем, что ситуация неправильная, что нужно что-то делать, нужно что-то менять. Но как именно помолиться, что именно попросить у Бога, что связать, что развязать, чему противостать, мы недостаточно умны, у нас не хватает понимания. В этой ситуации мы можем просто молиться на языках до того момента, когда придет понимание для того, чтобы перейти на родной язык. Или просто за эту ситуацию молиться на языках и доверяя, что Бог знает, за что молиться, как молиться, что делать, и просто позволяя Духу Святому внутри нас молиться за эту ситуацию так, как нужно, так, как должно. А иногда бывают ситуации, когда мы вообще не соображаем, что это неправильно, это не по воле Божьей, что тут нужно что-то сделать, что-то... не сообразили мы, всякое же бывает. Но если есть побуждение от Духа Святого молиться об этом, или просто молиться, да, то нужно молиться и знать, и абсолютно точно доверять, что когда мы молимся на иных языках, то это не мы такие крутые, это не мы молимся, это мы соглашаемся с Богом и позволяем Духу Святому через нас, через наш Дух делать те вещи, произносить те слова и производить ту духовную работу, которая сейчас необходима в этот момент. Причина номер 5. Молитва на языках стимулирует веру. Иуда, 1 глава, 20 стих. «А вы, возлюбленные, назидая себя на святейшей вере вашей, молясь Духом Святым». Итак, когда мы молимся на иных языках, то мы созидаем или строим, или укрепляем, или расширяем нашу веру. Сам факт говорения на иных языках — это уже является большим шагом веры. Правда же ведь? Кто-то, может быть, легко получил крещение Духом Святым со знамением говорения на иных языках, но есть примеры, когда это было очень сложно. Человек боялся открыть рот и начать говорить. Человек не доверял, он не доверял, что это Бог через него будет что-то говорить. Он боялся, что он что-то неправильно скажет, или что это будут его придуманные слова. В общем, сколько людей, столько всяких разных ситуаций, проблем и мнений. Если у нас было не так, то это слава Богу. Но вполне может быть и так. И когда к нам с вами придут новообращенные, мы будем с вами их наставлять и назидать, то для них это будет большой шаг веры. Позволить себе открыть рот,
позволить себе расслабиться, позволить себе довериться Богу, потому что ты не можешь проконтролировать. Да? Когда Дух Святой молится через тебя, ну как ты это проконтролируешь? Ты говоришь разные слова, иногда они даже могут звучать как-то не сильно благозвучно. Да? Вот. Иногда они могут меняться. Вот тут ты молился вот так громко, с вот таким выражением, похоже вот на что-то такое тверденькое, там, английское, да? А вот тут ты молишься тихо-тихо, и такое оно какое-то такое, почти итальянское там, и так далее. Но в любом случае нам нужно делать шаги веры для того, чтобы сначала начать говорить на языках, потом нам нужно делать шаги веры, чтобы молиться на языках регулярно и делать это много, часто. Вот. И когда мы это делаем, то наша вера и по другим вопросам, в том числе, она начинает возрастать, укрепляться, и много таких свидетельств о том, что человек, например, не молился за исцеление, но регулярно молился на язык и получил исцеление там, в том или ином вопросе. И вот вы мне киваете, у вас тоже есть, наверное, такие примеры, когда ты просто молился на языках, даже там особо там, не понимая за что, просто было побуждение, ты молился. А какие-то вопросы, за которые ты вообще не молился, они решились. Потому что наша, во-первых, мы не знаем в подавляющем большинстве случаев, о чем мы молимся, иногда Бог дает понимание, иногда нет. А во-вторых, наша вера могла укрепиться настолько, что мы по вере получили то, о чем прочитали в Писании, например, 3 года назад. Следующий пункт. Следующая причина — молитва на языках удерживает нас от мирского загрязнения. 1 Коринфянам 14, 27, 28. Если кто говорит на незнакомом языке, говорите 2 или 3, и то порознь, а 1 изъясняй. Это повеление для церкви. В церкви нужно говорить на иных языках. Следующий, 28 стих. Если же не будет истолкователя, то молчи в церкви, а говори себе и Богу. То есть мы можем на языках говорить себе и Богу. Себе и Богу. Это великое преимущество, которое мы с вами имеем, как дети Божьи. И мы с вами говорили, да, чуть раньше об апостоле Павле, который находился в тюрьме, и там, я не знаю, находился ли он там в камере одиночки по нашей, да, или там вместе с ним находились другие заключенные. И какие там разговоры велись, и что там происходило, мы тоже, можем только себе представить, фантазировать. Но мы с вами не всегда находимся наедине с собой или в том месте, где мы можем наводить свои порядки. Мы не всегда находимся в церкви, мы не всегда находимся с верующими людьми. Иногда мы ходим на работу, кто-то каждый день, например. Да? Иногда мы там ездим, например, в транспорте или находимся где-то в каком-то общественном месте, где происходят не совсем благочестивые вещи, и ты не всегда можешь на это повлиять, и это остановить и пресечь. Но ты вынужден там находиться. Да? Что мы можем делать в этот момент для того, чтобы не получить вот это загрязнение от мира? Мы можем говорить на языках себе и Богу. Это не обязательно говорение на иных языках, не обязательно сопровождается нашим говорением с устами и языком. Мы можем говорить как бы про себя. Про себя все умеют молиться на языках? Если мы находимся в какой-то такой непонятной ситуации, то мы можем про себя разговаривать с Богом на языках. Бог нас будет слышать, Он нас будет понимать, и Он нам поможет защититься от того загрязнения, которое может приходить извне. Следующая причина. А молитва на языках помогает нам молиться о неизвестном. Римлянам 8:26. Также и Дух подкрепляет нас в немощах наших, ибо мы не знаем, о чем молиться, как должно, но сам Дух ходатайствует за нас воздыханиями неизреченными. И есть такой дар служебный, да, когда на человека просто дается ему такое время молитвы, да, и человек молится, и это ходатай, и в ходатайственной молитве промаливает какие-то вещи. Этот дар может быть у человека, постоянный, да, которому он всегда служит Богу, но такое побуждение может быть у каждого из нас. В зависимости от той или иной ситуации Бог может нас побуждать молиться на языках. У разных людей это происходит по-разному. Иногда,
иногда у кого-то, да, вы, может быть, мне другие примеры приведете, какое-то непонятное чувство внутри непокоя, беспокойства, какое-то волнение. Ты не знаешь, что происходит, никаких новостей вокруг тебя нет, вроде все нормально, но вот внутри так неспокойно, что ты не знаешь, что делать, когда не знаешь, что делать. Молиться на языках. Аминь. То есть, да, это может быть какая-то ситуация, когда Дух Святой, когда Господь побуждает тебя молиться, потому что нужно молиться, потому что никто в эту ситуацию не молится, нужно втручание, нужно вмешательство небес в эту ситуацию, нужно помолиться. Может быть, потом ты узнаешь, о чем ты молился и что происходило в этот момент. Может быть, ты так и не узнаешь, но если есть побуждение молиться, то нужно молиться. Вопрос, сколько нужно молиться в такой ситуации? Очень часто свидетельства, когда читала я такие свидетельства, и я думаю, что некоторые из вас могут мне сказать, что тоже такое в жизни было, что Дух Святой ночью, например, разбудил, и я так ночью, чтобы не помню, чтобы у меня было, днем у меня бывали такие ситуации, когда молись, и ты тарахтишь на языках, сколько тарахтишь. До какого момента нужно молиться? Если такое произошло. Нужно молиться до тех пор, пока придет либо покой, мир, успокоение, либо придут ноты радости в молитве. Да? Кто-то говорит, что у меня... Кто-то говорит, все, у меня понимание, что молитва закончилась, все, у меня перекрыт этот источник, закончились слова, все, молитва закончилась. Но все равно в конце молитвы должно быть понимание, что ты дело сделал, что то, что нужно было промолить, ты промолил, это беспокойство ушло или пришла радость. Аминь. Аминь. Поэтому, у нас были такие, я думаю, у каждого были такие ситуации. Да? Хорошо. Следующая молитва, следующая причина, это 8-я причина. И мне кажется, для нас сегодня, на сегодняшний момент, она одна из основных, хотя раньше мы на нее не обращали особого внимания. Молитва на языках освежает духовно. Освежает духовно. Читаю место Писания из Исаия, книги пророка Исаия, 28 глава, 11-12. «Зато лепечущими устами и на чужом языке будут говорить к этому народу. Им говорили, вот покой, дайте покой утружденному, и вот успокоение, но они не хотели слушать». Мы с вами те люди, которые хотим слушать то, что говорит нам Господь. И сейчас, опять же, мы с вами находимся в такой ситуации стресса. И эта ситуация уже достаточно долго продолжается. И конца этой ситуации, пока еще не очень сильно видно. Непонятно, когда это закончится, мы можем еще какое-то время находиться в этой ситуации. И, конечно, мы с вами твердо держимся за Бога. И, конечно, мы все точно знаем, потому что получили слово от Бога, что Бог нас не кинет, Бог не оставит, не подставит, сохранит, сбережет, и все у нас будет хорошо. Да? Но мы находимся здесь, в этом мире, на этой земле. И на нас оказывается давление, как бы мы ни притворялись, что оно не оказывается. Давление оказывается. И давление оказывается в двух сферах. С одной стороны идет давление на нашу душу, на наш разум, на нашу волю, на наши эмоции. Да? И с другой стороны идет духовное давление. И я сейчас попытаюсь объяснить, мне вчера прям Господь, я ехала с работы, Господь мне показал пример. Я сейчас попытаюсь объяснить. Мы с вами, последние несколько лет, мы с вами прошли в Харькове, у нас была определенная духовная атмосфера, да? И мы к ней привыкли, мы с ней как-то справлялись, научились промаливаться, научились справляться и научились в этом жить. Потом пришла война, и атмосфера в Харькове поменялась. Да? Пришел страх смерти, страх разрушения, страх прилетов, страх звуков. И те люди, которые выезжали, которые ездили туда-сюда, те, которые находятся тут, мне кажется, им сложнее сейчас понять о том, что я говорю. Просто поверьте на слово, что оно так есть. А те люди, которые выезжали туда-сюда, то ты очень сильно видишь разницу. Когда мы первый раз выезжали и потом приехали, и потом вернулись в Харьков через 2 месяца,
то я ходила по городу, и я не узнавала город в том смысле, что совсем другие люди. Ты живешь в большом городе, то ты же не знаешь всех людей лично. Ты едешь в метро, и до тебя все люди. Ну, иногда ты встретишь знакомого. А тут я прожившая в Харькове всю свою жизнь, приезжаю в свой родной Харьков через 2 месяца отсутствия, и я смотрю на людей, мне кажется, они все не знакомы. То есть это не харьковчане. То есть то ли выехали, приехали новые, то ли непонятно. То есть одни люди уехали, другие люди приехали, духовная атмосфера поменялась. Потом мы выезжали второй раз. Приезжаем после второго нашего выезда. И это чувство, оно еще более усугубилось, потому что я выхожу из дома, я прожила вот в том доме, где мы живем, всю свою жизнь с детства. И некоторых людей я знаю с детства, некоторых людей я знаю не с детства, но когда выходишь из подъезда и идешь мимо дома, то всегда есть с кем поздороваться, с кем остановиться, поговорить. Хотя бы там несколько слов перекинуть. Я выхожу из подъезда, я иду, и я понимаю, что мне вообще не с кем поздороваться. Я не знаю ни одного человека, который выходит там из соседнего подъезда или заходит со мной в этот подъезд. То есть вообще все люди другие. И вчера, это был уже апофеоз, вчера еду я домой с работы, захожу в вагон метро на историческом музее, там же поезд приходит пустой, все зашли, сели. Мы же зашли, сели, я села, забегают 2 девочки, подростки лет 10-12. И начинают так вульгарно себя вести. Во-первых, они кричат весь вагон. Во-вторых, кричат неприличные вещи, что люди, которые находятся вокруг меня, не смогли этого выдержать, а женщины, уже взрослые женщины, начали делать им замечания, что девочки так себя не ведут, так не разговаривают. Мы же между собой разговариваем. В общем, им начали ставить границы, им начали говорить «нет», что так себя не ведут. Они не выдержали этого «нет». Одна другой говорит, побежали в другой вагон. Они выбежали из нашего вагона, побежали в другой вагон. Что там было, я не знаю, но я смотрю на это и думаю, боже. Я понимаю, что их вывезли из-под обстрела. Но Харьков наполняется такими разными людьми. Во-первых, это страх, потому что когда человека вывозят из-под обстрела, то это совсем другой уровень страха, который у нас здесь, конечно, бывает, но не то, что везде и каждый день. Когда их вывозили оттуда, я понимаю, что это страх. Но и уровень, вот тот уровень, который, воспитание, я бы сказала. И атмосфера в Харькове после последних событий, она снова поменялась, и она снова другая. Для нас новая, непонятно. И я вчера в метро сижу, и на все это смотрю, и у меня открываются глаза, боже, что делать. Так вот, к чему я все это говорю? Я это говорю к тому, что на нас, как на верующих людей, оказывается давление. Что происходит с людьми неверующими, тут даже страшно себе представить. Как они со всем этим справляются и не сходят с ума, то вообще непонятно. Мы должны понимать, что многие неверующие сейчас либо в страшных депрессиях, таких вещах, либо на медикаментах, на антидепрессантах. Поэтому, когда мы находимся в миру, то осторожненько со всеми, никуда лишний раз не лезем и не нарываемся. Так вот, когда мы постоянно находимся под этим давлением, понимаем мы это, не понимаем, признаемся мы себе в этом или не признаемся, но это давление, оно никуда не девается. И это давление оказывается на нас круглосуточно. И когда мы сообразили, то мы, конечно, помолились и как-то излили свое сердце перед Богом, и как-то отдали эти эмоции на крест, и приняли Божий мир. Но очень часто мы даже сообразить не можем. Потому что это когда Бог показал, то ты увидел, вот оно. А когда Бог тебе не показал, то мы же не сильно умные, чтобы все это знать и понимать. Поэтому нам нужно сейчас особенное время и внимание уделять тому, чтобы получать Божье успокоение, Божий мир и Божье освежение. И как мы это можем сделать? Опять же, когда мы сообразили, за что конкретно, сегодня Надюша пришла на молитвенное служение, она сообразила, она помолилась за то-то, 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 то. Когда мы сообразили, мы что же помолимся? Но очень часто мы даже не сообразили. Поэтому нам нужно
уделять время именно на то, чтобы помолиться на языках и отдать Богу вот все то, что мы даже не понимаем, что нам нужно отдать. Все это давление, все эти впечатления, все эти эмоции, все эти разочарования, все эти вещи. Мы даже не можем их сформулировать словами и как это правильно сделать, но мы можем, осознавая в том, что мы в этом нуждаемся, уделить время для того, чтобы помолиться на языках именно об этом, именно в эту сторону. Для того, чтобы освободиться, излить свое сердце, отдать это Богу, и Бог мог прийти и своим миром, и своим покоем, и своим освежением. Итак, молитва на языках освежает нас духовно. Следующая причина. Молитва для благодарения или молитва благодарности. Мы сегодня находимся в основном, как вы заметили, в первом послании к Коринфянам, 14 глава. Если хотите, то дома можете почитать эту главу еще раз. Там Павел все конкретно по полочкам нам рассказывает. Итак, 1 Коринфянам 14, 15, 17. Что же делать? Спрашивает Павел. После того, как он рассказал, что в церкви нужно не очень на языках, но лично нужно очень на языках. Стану молиться духом, стану молиться и умом. Буду петь духом, буду петь и умом. То есть молиться на языках можно не просто, так, словами. А еще, оказывается, можно петь на языках. Но мы в курсе уже, да, мы об этом знаем. Ибо если ты будешь благословлять духом, то стоящий на месте простолюдина или человек, который еще не сильно в церковь ходит, который еще не сильно много знает, как скажет аминь при твоем благодарении? Ибо он не понимает, что ты говоришь. Ты хорошо благодаришь, но другой не назидается. И акцент я делаю на словах «ты хорошо благодаришь». Когда ты благодаришь Бога на языках, ты хорошо благодаришь. Мы, конечно, стараемся быть благодарными Богу. Мы, конечно, стараемся благодарить Бога за все те вещи, которые Он для нас сделал. Иногда мы благодарим Бога, такой, знаете, новый вид молитвы благодарения. Знаете, как? Господь, я благодарю Тебя за то, что Ты не ответил на некоторые мои молитвы. Потому что иногда, особенно в самом начале, да, мы от сих и до сих, как начнем Богу рассказывать о том, как нас нужно благословить. Того парня не обязательно. Главное тут меня и мою семью. Поэтому, когда мы благодарим на языках, то есть, да, иногда бывают моменты, когда твое сердце переполняет благодарность. И ты уже перечислил все, что можно благодарить. Я иду утром на работу, да? Господь, я благодарю Тебя за то, что я в Харькове, за то, что у меня есть возможность идти на работу, за то, что у меня есть возможность в метро доехать на работу, не нужно там пешком идти, за то, что там и так далее. И уже все перечислил, а понимаешь, что слов твоих не хватает для того, чтобы передать благодарность Богу. В этот момент очень хорошо перейти на языки и продолжать благодарить Бога на языках. И когда мы делаем так, то мы точно знаем, что Дух Святой посредством нашего Духа хорошо будет благодарить Бога. Будет Его благодарить именно за те вещи, за которые нужно благодарить. Потому что мы, конечно, с вами и умные, и красивые, но не всегда понимаем, что какие-то вещи или какие-то обстоятельства, это именно то классное, что Бог допускает в нашей жизни для того, чтобы там потом что-то произошло. Написано в Писании, что любящим Бога и призванным по Его изволению все содействует кого? Иногда ты смотришь на эти обстоятельства, думаешь, Боже, я, конечно, верю, что Слово Твое есть истина. Если так написано, то это действительно так, но я не понимаю. Я не понимаю. Но если так написано, то это так оно и есть, вне зависимости от того, понимаем ли мы или нет. Поэтому, когда мы благодарим Бога на языках, то мы это делаем хорошо. И мы это делаем именно, я верю, за те вещи, за которые своим умом мы благодарить никогда. Нам бы просто не пришло это в голову. Следующий пункт, 10-й, последний. Говорение на языках укращает язык. И смотрим местописание, послание Иакова, 3 глава, 8 стих. А язык укротить никто из людей не может. Такое заявление. Никто из людей не может укротить язык. Это неудержимое зло. Он исполнен смертоносного яда. И когда мы свой язык подчиняем Духу Святому
и позволяем, запрещаем ему говорить то, что он хочет говорить, или то, что наша плоть хочет говорить, а предоставляем его под то, чтобы Дух Святой через наш язык говорил то, что сейчас нужно и должно говорить, то это укращает наш язык. Так написано в Писании, так оно есть, поэтому если у тебя проблемы с языком, у кого-то проблемы с языком меньше, правда? Кто-то предпочитает промолчать, а у кого-то да, проблемы с языком больше, потому что у него он сначала сказал, а потом подумал. Да. То очень хорошо помогает молитва на языках. Если ты будешь регулярно молиться на языках, то и этот момент в твоей жизни будет работать. И подводя итог, мы, конечно, с вами рассмотрели 10 пунктов, да? И мы, конечно, с вами изучили, и мы молодцы, но в реальной жизни ты не всегда соображаешь, каким именно пунктом тебе нужно сейчас воспользоваться. Да это, я думаю, и не нужно. В реальной жизни, как мы уже сегодня проговорили, да? В любой непонятной ситуации молись на языках. И это, такая, не канонический, конечно, принцип, он не записан в Писании, но так на практике оно получается. Что бы ни произошло, какие бы обстоятельства в твоей жизни не были, что бы ни происходило именно в этот момент, как бы ты себя ни чувствовал, если ты начинаешь молиться на языках, то ты выходишь из этого естественного мира, из естественного состояния, из естественного круга общения, из естественных обстоятельств. Ты выходишь сразу на небесный уровень и говоришь с Богом на одном языке. Вот осознание и понимание этого, оно очень сильно вразумляет и отрезвляет. Поэтому вначале, я не думаю, что мы, может быть, кто-то из нас еще находится в начале, но не очень. Вначале это должно быть на уровне дисциплины. Да? Вот я принимаю решение, что я там каждый день 15 минут молюсь на языках. Очень хорошо выделить это время, например, если ты идешь там на общественный транспорт, или едешь в общественном транспорте, или там идешь куда-то пешком, или там у тебя есть какое-то свободное время, да? То можно, конечно, в это время повтыкать в телефоне, посмотреть там новости. Можно в это время посмотреть по сторонам, какая там погода, природа тоже иногда нужно, да? Но можно просто выделить это время для того, чтобы молиться на языках. Сначала это на уровне закона. Ты принимаешь решение и дисциплинируешь себя, а если у себя не получается, то ты просишь кого-то, да, чтобы тебя как-то проверяли, контролировали, дисциплинировали, для того, чтобы себя к этому как-то приучить. А потом это уже становится на автомате. Тебе уже не нужно выделять 15 минут для того, чтобы помолиться на язык. Ты в каждую там свободную минуту, когда у тебя есть возможность, когда у тебя ты там ничего не делаю, когда я сижу на работе там и считаю свои эти таблички. Вы знаете, иногда молюсь на языках. Особенно, когда касса не сходится, то я уже начинаю молиться. Но так в основном, когда мы там на работе или заняты какими-то делами, что-то такое делаем, что нужно нам там все внимание туда сосредоточить, то не всегда это уместно. Но у нас куча времени, когда мы ничем особо не заняты. Если мы все это время посвятим, или часть этого времени мы посвятим молитве на языках, то большие продвижения вперед будут в нашей жизни. И возвращаясь к тому, с чего мы начинали, мы говорили с вами о дровах. Одним из видов дров, которые подкладывать в наш костер, наша ответственность, это молитва на языках. Поэтому туда вот эту молитву на языках из отдельного такого учения туда прикрепляем, да, что это те дрова, подкладывать дрова в мой костер, это моя ответственность. Никто за меня подкладывать дрова не будет, никто за меня их собирать не будет. Это моя ответственность, которую Бог возложил на меня. Поэтому каждый раз, когда я молюсь на языках, я подкладываю дрова. Чуть-чуть помолился, маленькую хворостинку подложил. Больше помолился, больше дровенячку туда подложил. Вот, помним о том, что молитва на языках, во-первых, это не наша обязанность. Это та великая привилегия, которую даровал нам Господь. Это во-первых. А во-вторых, это наша ответственность. Быть не только слушателями Слова Божьего, но также и исполнителями. И если апостол Павел говорит нам, что это хорошо и правильно молиться на языках, и что он молился огромное количество времени
Он пишет: больше всех вас. Церковь — это ж не один человек, это ж много людей. Да? А он говорит: я больше всех вас говорю на языках. И мы с вами и мы можем увидеть тот путь, который имеет для Бога апостол Павел. Большая часть Нового Завета им написана, огромное количество откровений им получено, и мы понимаем, что это не он такой крутой молодец, сел, написал послание тем и тем, что это Дух Святой его вдохновлял, Дух Святой давал ему это понимание, это откровение, и это было после молитвы на языках. И мы с вами на собственном опыте знаем. Да? Когда начинаешь молиться на иных языках, то приходит порядок. И в голову, и в физические какие-то вещи, и ты что-то вспомнил, что забыла, это очень важно, и там еще какие-то произошли моменты. Поэтому мы благодарим Бога за ту великую привилегию, возможность, которую мы имеем от Него. Вот когда кто-то из нас учил какие-то иностранные языки, то мы знаем, что это нелегко. Да? Кому-то более сложно, кому-то менее сложно, кому-то вообще учил, как мы английский все с вами учим. Да? Сначала мы его учили 10 лет в школе, потом мы его еще доучивали в других местах. Но кто из нас сейчас свободно может изъясниться на английском? Вот. Сейчас мы все с вами активно учим украинский. Да? Но с украинским немножко полегче, чем с английским. Вот. Но мы знаем, что на собственном опыте знаем, что это непростой труд. А те люди, которые выучили по нескольку языков, знают и свободно общаются. Да, у них дары в ту сторону, да, у них способности, но все равно же они прилагали усилия, тратили время и деньги для того, чтобы все это выучить. А мы с вами когда пришли к Богу, вот представьте, мы бы учили божественный язык, чтобы общаться с Богом, как мы учили английский. Да? Даже страшно себе представить. А Бог по своей великой благодати дал нам эту сверхъестественную возможность вот просто сразу, в один момент. Он взял и вложил это в нас. Нам нужно было сделать шаг веры, нам нужно было открыть свой рот, нам нужно было начать говорить. Нам потом нужно было это практиковать, потому что вначале это было 2-3 слова, да, у кого-то. А теперь мы уже знаем что-то больше, подозреваем, или слушая друг друга, мы видим, что это уже больше словарный запас у нас. Но это мы получили просто так, от Бога. Это такой подарок. Поэтому давайте будем пользоваться этим подарком по максимуму, чтобы наш костер, наш огонь Духа Святого внутри нас, через нас, как через церковь, горел максимально ярко, освещая ту тьму, которая находится вокруг нас, и давая тепло, то, которое необходимо, на которое придут. Поэтому давайте сейчас помолимся. Дорогой Дух Святой, мы благодарим Тебя за Твою любовь к нам, за то, что Ты внутри нас. Ты выбрал каждого из нас для того, чтобы жить внутри нас. Тело каждого из нас — это как домик для Святого Духа. И Дух Святой выбрал каждого. И поселится внутри. И никогда нас не покидает, не оставляет, не предает. Никогда нас ничего не заставляет. Он нас может побуждать, Он нам может помогать. Но ответственность за себя, за свою молитвенную жизнь, за свой духовный рост — это наша ответственность. Молитва на языках — это тоже наша ответственность. Это наш выбор. Мы можем молиться, можем не молиться. Но Дух Святой всегда рядом для того, чтобы помогать, для того, чтобы вдохновлять, для того, чтобы ободрять. И побуждает, я верю, побуждает нас молиться на языках в тех или иных ситуациях. Дух Святой, пожалуйста, прости за те моменты, когда мы проигнорировали Твой призыв. Я думаю, что у каждого из нас были моменты, когда Ты побуждал нас молиться на языках за ту или иную ситуацию, но мы оказались слишком уставшими, слишком задетыми, слишком еще какими-то. То, Боже, пожалуйста, прости нас за эти моменты. И помоги нам. Мы хотим, но мы сами не всегда можем справиться. То просим Твоей помощи, пожалуйста, помоги нам. В следующий раз, когда Ты позовешь, когда Ты постучишь, когда Ты вот в сердце родишь это желание помолиться на языках, чтобы мы не проигнорировали, чтобы мы откликнулись на Твой призыв, и чтобы мы сделали тот духовный труд, ту духовную работу или ту духовную радость, которую Ты побуждаешь нас делать в этот момент.
Мы благодарим Тебя, великий, и за все те пункты, которые мы сейчас учили. И я верю, что их намного больше, чем мы сегодня проговорили, потому что Тебя невозможно заключить в какие-то рамки, Ты многогранный, безграничный, неисчерпаемый Бог. Мы благодарим Тебя, Боже, за все то знание, которое нам открыто на сегодняшний момент. А во всем остальном мы доверяем Тебе. Пожалуйста, веди нас за собой, помогай нам, вдохновляй нас, утешай, ободряй. Делай все то, что нам необходимо для того, чтобы мы здесь на земле не просто проживали свои дни, не просто тратили то время, которое нам отведено, но делали все то, для чего Ты нас призвал, для чего Ты нас поставил, для чего Ты нас освящаешь, для чего Ты нас научаешь, чтобы нам исполнить волю Твою здесь на земле. И написано, что воля Божья, она благая, угодная и совершенная. Иногда в некоторых ситуациях нам непонятно, как это может быть. Но даже в этих ситуациях мы выбираем доверять не себе и своим пониманиям, а мы выбираем доверять Тебе. Потому что Ты любишь нас. И потому что Ты доказал свою любовь на деле, на практике. Потому что Иисус пришел и умер за каждого из нас, чтобы мы уже не были в тех грехах, в тех проблемах, в тех пороках, в той бесплодности, ненужности, бесцельности, но чтобы мы были с Тобой, чтобы мы были в Тебе, чтобы мы были частью Твоей семьи, частью того великого плана, который Ты приготовил для земли, и мы часть этого плана. Мы многого не знаем и не понимаем, нам не открыто. Но мы доверяем Тебе и благодарим за то, что Ты избрал каждого из нас быть Твоими детьми, быть Твоими представителями, быть Твоей церковью здесь на земле. Благослови каждого из нас делать то, что зависит от нас, максимально хорошо. А во всем остальном мы доверяем Тебе, нашему Богу, Отцу, Сыну и Духу Святому. Аминь.